У нас заказчики очень любят большие террасы, да, но в Санкт-Петербурге я бы не сказал, что это актуально, но все равно хочется, да, у нас очень сильные ветра и все в таком роде. И чтобы решить эту проблему, мы для заказчика, вот у него огромная терраса 90 квадратных метров, мы сделали безрамное остекление на нее. И сейчас я покажу, как оно работает. То есть вот оно так вот выглядит. Вот эти места мы все демонтировали, да, для того, чтобы смонтировать. Потом будем это все аккуратно обыгрывать. Вот как она открывается. И так далее. Красота же.